Заявление КП «Желтоводск теплосеть» по поводу публикации в интернет-газете РИА имеет сомнение искаженной информации относительно результатов проверки предприятия Государственной финансовой инспекции в Днепропетровской области. В первом квартале 2014 года на КП «Желтоводск теплосеть» была проведена проверка Государственной финансовой инспекции в Днепропетровской области за период с 1 июля 2010 по 1 января 2014 года. В ходе данной проверки финансовым инспектором сделаны выводы о допущенных предприятиям нарушениях в сфере финансово-хозяйственной деятельности и составлен акт ревизии. Предприятие, не согласившись со сделанными выводами, обратилось, согласно действующему законодательству, в судебные органы о признании незаконными и подлежащими отмене всех пунктов требований Фининспекции. По указанному факту открыто судебное производство и дело находится на стадии рассмотрения. Таким образом, размещение на сайте РИА имеется мнение статьи с заголовком. Руководство ТЭЦ в городе Желтые Воды украло у горожан 665 тысяч гривен, считаем некорректным, поручащим деловую репутацию предприятия и его должностных лиц. Согласно действующему законодательству, финансовая инспекция имеет право публиковать официальные пресс-релизы по результатам проведенных проверок. Однако никто не имеет права выносить данную информацию в личной, подчеркиваю, личные трактовки на публичное обсуждение до вынесения окончательного решения суда. В связи с вышеизложенным КП «Желтоводская теплосеть» требует от редакции РИА «Имеет сомнение» немедленно изъять вышеуказанную статью с сайта «Имеет сомнение» и принести публичные извинения за распространение недостоверной информации в официальном средстве массовой информации города «Желтые воды» газете «Желтоводские вести». В противном случае вынуждены будем обратиться в судебные органы с иском о защите деловой репутации предприятия и должностных лиц. Это была информация от администрации КП «Желтовыск теплосеть».